участвовать в празднике. Ходили, гуляли, как бы женщины приглашали на парад колясок. Алые паруса. Может быть, сама еще не поняла, как длится долго-долго-долго ожидание. Но я уже пришла, ты слышишь, я пришла к тебе на первое свидание. Я построю маяк до неба, я на небе зажгу звезду, чтоб кем бы ты ни был и где бы ты не был, ты знал, что тебя я жду. Стоит лишь немного подождать, я приплыву и заберу тебя отсюда. Ты заберешь меня отсюда навсегда. Я заберу тебя отсюда навсегда. Мне стоит лишь немного подождать. На горизонте в дымке тают далеких странствий паруса. Я по морям давно скитаюсь и все дождаться не могу, когда с любовью повстречаюсь на незнакомом берегу. И выхожу я снова в море, когда еще лежит роса. Заря окрасит на просторе далеких странствий паруса. В нашем городе, в нашем маленьком городе порой так трудно мечтать. А я, когда был маленьким, любил смотреть на корабли и мечтал о дальних странах. Когда ты маленький, тебе все вокруг кажется огромным. Скажите, вы не разучились мечтать? Я Грей, пока еще маленький Грей, но в моей груди бьется отважное сердце. Мы дети, мы держим в руках наши мечты. Посмотрите, сколько корабликов мы принесли с собой. Мальчики и девочки города Губаха, вы наше будущее. Поднимите свои кораблики вверх. Попутного ветра! Ну вот, ваши желания теперь обязательно сбудутся. Берегите свои кораблики до тех пор, пока не сбудется то, что вы загадали. На крыльях парусов, как птица. Наш город — дружная семья. Мечтай, дерзай, все жизни воплотится. Наш город — это вы, и ты, и я. Все мечты о любви, все песни о любви. И
замирает душа, когда ты смотришь на тех, кто смог пронести любовь свою сквозь года. И пары, отмечающие в этом году свадебный юбилей, тому яркое подтверждение. 11 прекрасных пар сегодня с нами. Дорогие губахинцы, я приветствую вас всех. Рад поздравить вас с Днем города. Природа дала нам немножко поработать последние дни. Доставила нам немного неприятностей, но я уверен, что вместе мы преодолеем любые трудности. И сегодня, видя радостные улыбки детей, я понимаю, что нет ничего невозможного, нет ничего страшного. Все обязательно будет хорошо. Дорогие губахинцы, с праздником вас! Всего вам самого доброго! Чтобы ваши мечты всегда сбывались. Чтобы на горизонте ваших желаний всегда появлялись алые паруса. Будьте здоровы, будьте счастливы, любите ваших близких. Мы переходим к торжественной церемонии награждения семейных пар, которые отмечают в этом году юбилей свадьбы. И следующими мы сюда приглашаем Юрия Михайловича и Марию Арсентьевну Чистяковых. Юрий Михайлович и Мария Арсентьевна отмечают в этом году золотой юбилей свадьбы. И мы с нетерпением приглашаем сюда Ефима Семеновича и Матрёну Ивановну Леонидовых. 55 лет совместной жизни, друзья. Также 55-летний юбилей свадьбы в этом году отмечает Алексей Иванович и Людмила Алексеевна Попцовы. Владимир Алексеевич и Татьяна Николаевна Блохины. Этот год у нас богат на сапфировые свадьбы. Леонид Александрович и Антонина Кузьминична Сенниковы. Юрий Александрович и Людмила Александровна Фокины. Габдрахим и Рамзия Даминовы, пожалуйста, проходите к нам сюда. Мы награждаем конкурс детских колясок. Сертификаты от службы доставки японской кухни Суши Весла. Получаете сертификат на поездку номиналом 1000 рублей от такси Добрыня. Пожалуйста, катайтесь на здоровье. Мы приглашаем номер 33. Целый фрегат соорудили. В параде в конкурсе детских колясок и сертификат от кафе «Колибри» получает номер 2.
еще секунду попрошу. Коляска с черными парусами. Мы не знаем вашего номера. Пожалуйста, подойдите к нам. Да ты, Господи, какой маленький. Вы получаете сертификат от службы доставки суши-весла. Мы переходим к награждению корабликов, сделанных своими руками. Приглашаем сюда кораблик под номером 1. Вот такой юный капитан соорудил судно. Также мы с нетерпением ждем кораблик под номером 17. Номер 17 и номер 10. Получите заслуженный приз. Для награждения приглашается участник под номером 54. Специальный приз от партии «Единая Россия». Номер 81 и 84. Также мы ждем здесь кораблик под номером 11. Поаплодируйте ей, пожалуйста. Победитель сегодняшнего конкурса. Кораблик под номером 45. Полюбуйтесь на эту красоту, пожалуйста. Сколько труда в это вложено. Алые паруса, синие небеса, маленькая осень встретит свою любовь. Алые паруса, синие небеса, маленькая осень встретит свою любовь. Алые паруса, синие небеса, маленькая осень встретит свою любовь. С Днем города, дорогие кубатинцы! С праздником!